Но ночью на кухне. Носки не туфли, но в душе и ладно. Это мы на море глядели, закаты всякие красиво. Это я жопки нюхал какой-то девчонки. Номер телефона не взял, мама сказала, так нельзя. Это я гулял, это я погулял, потому что на Леопарде кто столько гуляет. Это море, это шашлык, это елка, это мама, это бабушка, это... Все, не чихай, вкусненько кушай и много гуляй.